на канале Золотой Кэт. Если ты еще не подписался, то обязательно подпишись. И сегодня я снимаю такое видео, что, в общем, я хочу вам показать, что в холодильнике Гоши. Давайте, наконец, откроем холодильник и посмотрим, что там внутри. Здесь есть много всего. О, коктейльчик. Так, я, наверное, возьму попить коктейльчик. И наверное, сделаю себе что-нибудь. Сделаю себе, наверное, бутерброд. Достанем колбаску. Хлеб. Ну все. Мы идем делать бутерброд. Так, нож берем и отрезаем хлеб. Ну, вы, наверное, уже такое делали. Я делаю самый обычный способ бутерброда. Но батон у меня и так был нарезан, поэтому это даже хорошо. Колбаса, колбаса. Нужно взять с собой майонез. Просто я делала бутерброд, как бы рожица у меня такая получилась, потому что я просто очень идеально отрезаю колбасу. Вы поняли, что это сарказм? Ну, в общем, мне нужно эти штучки приклеить с помощью майонеза. Кстати, пока я готовлю, я хочу поделиться своей погодой. Ну, погодой, где я сейчас живу. Ну, у нас тут солнышко и пасмурно бывает. Но вот сейчас светит солнышко, как вы видели, и меня это радует. Потому что так как бы тепло. Сейчас октябрь. Не знаю, зачем я это говорю. Вы ведь сами все знаете. Скоро будет конец четверти, и многие пойдут на каникулы. Либо кому-то наоборот. Охота, чтобы было пасмурно. Вот такие вот рожицы у меня получаются, точнее уже получились. Но вы же не думали, что я буду питаться полезной едой? Нет. Я не знаю, я ей питаюсь, но то есть у меня все разнообразно. Я могу кушать все, что угодно. Кроме там предметов и кое-что еще. Я вообще не толстею. Только не факт, что я получаю витамины. Поэтому мой совет. Кушайте побольше витаминов. Ну вот, такое странное и коротое видео у меня получилось. Но я надеюсь, что оно вам все равно понравится. Просто посмотреть хоть что-нибудь, если вам нечего посмотреть. В общем, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, также подписывайтесь на инстаграм Влада Свиридова и ВК. Ну все, до свидания.